Старшеклассница Элиза Мальсагова с будущей профессией уже определилась. Она видит себя только врачом. Уже сейчас школьница активно интересуется выбранным направлением и читает медицинскую литературу. На занятии по оказанию необходимой первой медпомощи девушка ловит каждое слово лектора, стараясь запомнить как можно больше и извлечь для себя много нового и интересного. Это очень важно не то, что для каждого человека, от которого какие-то минуты или секунды зависит жизнь другого человека. А мне тем более, так как я хочу в дальнейшем стать врачом, и мне эти знания, естественно, необходимы. В любой непредвиденной ситуации, ДТП, несчастном случае, когда счет идет на минуты, многое зависит не только от профессионализма врачей, но и от времени оказания первой помощи. Это так называемый «золотой час». И здесь первостепенное значение имеет грамотные действия тех, кто оказался рядом с пострадавшим. От их знаний первой доврачебной помощи зачастую может зависеть жизнь человека. Именно такой важный урок дает школьникам команда преподавателей Пятигорского медико-фармацевтического института. Ребята с самого детства должны иметь возможность знать эти манипуляции, потому что существует золотое правило 40 минут или часа. Если в течение этого времени человеку не оказана помощь, то мы можем его потерять. И важно, чтобы ребенок не испугался, если он видит человека в сложной критической ситуации, и знал, что нужно сделать, помимо того, что он, конечно, вызывает скорую помощь. Теорию тут же подкрепляет практикой. Как сделать искусственное дыхание и непрямой массаж сердца гимназистам показывает на учебном манекене. Для того, чтобы совершить непрямой массаж сердца, вы также должны запомнить, что обязательно грудную область пострадавшего необходимо освободить от одежды. Учитывая ситуацию на дорогах республики, информирование жителей о способах оказания первой помощи просто необходимо. Ведь до того, как на место происшествия прибудут спасатели, очевидцы сами могут оказать первую помощь и не упустить те самые золотые минуты. Если случится такая ситуация, когда я должна буду оказать первую медицинскую помощь, то что я сегодня увидела, то, что я почувствовала своими руками, это можно так сказать, я использую их в дальнейшем. После этих занятий я узнал, как оказывать первую помощь в тех или иных ситуациях. Но я бы очень хотел, чтобы в моей жизни не было такого момента, чтобы мне бы пришлось применять эти навыки. Врач-анестезиолог, реаниматолог Салихан Найдаева отмечает, как правило, многие ребята сначала думают, зачем им это нужно, но после нескольких мастер-классов становятся в очередь, чтобы получить ценные советы. Потом в ходе диалога, когда рассказываешь, зачем, для чего, добиваешься от них той мысли, что не только врачи могут спасти, а я тоже обычный человек, да, школьник, могу оказать первую помощь, загорается огонечек в глазах, и они все вот сначала один робко так попробует хихи-ха-ха, а потом уже на самом деле мы не можем их остановить, поток идет. Подобные тренинги очень популярны среди школьников Пятигорска и проводятся регулярно. Теперь такие занятия проводятся и для ингушских ребят, благодаря инициативе полномочного представителя Ингушетии в Ставропольском крае Башира Даурбекова. Я думаю, если внимать достаточно серьезно тому, что здесь проводится и что говорят, то на самом деле именно в нашем регионе, так как очень часто происходят ДТП и разные происшествия, то такого рода акции, они просто необходимы, потому что акция сама называется «Спаси жизнь», и этот золотой час, тот момент, когда именно до прибытия кареты скорой помощи человек может действительно, благодаря вот таким акциям, действительно спасти жизнь человека. Организаторы отмечают, при неправильном оказании медпомощи есть вероятность, наоборот, ухудшить состояние больного, потому в своих знаниях не стоит ограничиваться. Оказание первой доврачебной помощи заключается в предоставлении пострадавшему прямо на месте происшествия комплекса самых простых и элементарных медицинских действий. Как правило, оказание первой помощи происходит в первые 30 минут после получения травмы. Сегодняшнее занятие дети усвоили и в будущем при виде чрезвычайных происшествий смогут оказать необходимую медицинскую помощь. Светлана Томова, Сурхо Кусиев. Новости 24.